Это вообще прям. Дима, любишь как-то ходить? Только не умеет. Только я не умею, но я вообще обожаю просто, да, Дима? Че ты, Дима, вообще в туризме-то не шаришь? Его в ветку. Смотри, сейчас возьмет какую-нибудь. Какую-нибудь большую. Дима, ну давай. Ну что ты выбираешь, у нас всего одна сосиска, всего лишь один раз жарить. Да на пальцах уже, ладно, на. Стой, зажарь тебе сперва. Так у меня уже пожарилось. Сперва дожарь. О! Держи! Форшмак. Ладно, Так, вот это вот просто святое. что, пацаны, думаете, сколько клещей словили? Да штучки 3-4. Все. Диме не разрешают фигню трогать. Кого трогать? Не воду. Он телом березовый сок пьет. Спасибо. Мои друзья. Ты еще самые друзья. Знаете что? Я тут подумал, что у нас костер погорел только 10 минут. Все, я тушу. Мы не горим. Пошел, да? Весело за тобой наблюдать. Ты чё, березу? Что ты хотел сделать вообще? Не получилось, да? А нафига начал бересту добывать? Это же видео Алексею Анатольевичу покажем, как ты бересту добываешь с хорошего дерева. Я устал. Я Марьяна Ро. Да. Там он где-то насильник берез ходит. Дима! Ты что там делаешь? Понятно. Я, по-моему, скатываюсь. Прям как Марьяна Ро. Прикинь, на этот видос посмотрит и такая. Так, все, страйк кидаем. Это лучший шедевр. Че, Дима? Снимаем. Слушай, на меня, наверное, по-моему, много подпишется из-за того, что я критикую Марьяну Ро. Если кто-то заметит это видео. Потому что Марьяну Ро не... На, приготовить, а то сейчас будут идти. Сейчас принесет елку Вадим, смотри. Он опять в тот лес за дровами пошел. Ты дебил! Хватит уже пить. Давай, гори, гори, тварь, шмаль. Гори, я сказал. Во, так бы сразу. Димон сейчас тебя напором-то снесет. Он как раз где-то подошел. Да-да-да. Я за пип на снегу сидел. Давай, гори уже, тварь, шмаль. Пип, у меня жопа за... Горячо. На, теперь. А сейчас бы... А? Много ты там снимаешь? Не знаю. Вадим.
Чё ты, у нас тут солнца нет, зачем очки одел? Чтобы глаза дым не зашел. Да, да, понятно. Ну сейчас проедет просто. Кто? Дай-ка мне переписки почитать. А чё нет-то? Что он там делает? Я упал. Капец. Что? О, там как? О, он молоденькую нашел себе. О, котенок гав. Дима, на 8 лет посадишь, говорю. Тут съемка видео запрещена. У меня на бутылку еще никто не сидит. Бутылка это не 8 лет, бутылка это пару лет. Потому что они серые. Ты что изнасиловал его? Потекла вся. Дима, мы вот это вот стражем порядка покажем, тебя заводим, посадишь. Ты это, не продолжай. Без семек надо вот так вот показать. Вадим, семками ванлах показать. Не, я сказал за семки у Вадима, которые должны были на вас двоих. Семки дай. Я где-то выйду. У меня жопа замерзла. А чё это? Дайте лицо накрасить повторно. Не, я не кочегар. Ну давай, а потом гары мы не плотненько. Ведем. Вадим, я это снял, выложишь. Я тебе не семечки. Ты охренел, иди берём. Я тебе не разрешал. Я домой. Вадим, там реально вот это вот есть. Дай. Дима, стой. У него на жопе только что что-то беленькое было. Майонез. Да, конечно, майонез. Дима, откуда у тебя там майонез-то вдруг? Мы в походе, у нас нет с собой майонеза. Вадим, убери, чтобы не спалиться. У нас нету майонеза, Дима. Дай руку. Да дай! Ушатаешься сама. Вот. Нет у нас майонеза. Так вон вода, снег. Снег топи. По-моему, я еще снимаю, но вообще пофиг. Вадим просто выложит это одним кадром и все. Вот это вот самое смешное. Вадим, ты обязательно это должен выложить. Чтобы тебя мама посмотрела такая: Дима! Ох ты гнида! Давай его сюда жопой посадим. Давай Не тикай. давай вот эту бутылку его посадим. Йо, возьми с собой топор, пожалуйста. Ладно, иди сюда, дай ему чуть попить. На, Дима, попей. Серьезно? Серьезно? Ну и ладно. Мы все серьезно А рот покидали. с приправой. А семечки? Смотри, Хотя не семечек нету. знаешь, Снимай. что будет, если... Сейчас, погоди. Что будет, если масло кинуть? Ничего, серьезно. Что-то очень интересное. Я буду снимать себя. Народ там приправу будет. Давай сюда. Да, буду сыпать, буду. Да. Русская традиция. Каждому подходишь, говоришь, буду. Буду.
понял. Я свалить не смог. Ау! Ага. Мы, короче, напаиваем Антона. Подожди, ты чё все выплюнул, да? Подожди, то у тебя синие губы, то желтые. Дима, смотри, спички выкинул. Эй! Эй, ржа. Немного совсем. Розовый, Вадим розовым сыт. Он больной, Блин, на ребята. к врачу сходи. Мы везде гопоту найдем. Ой, слова побил. Вон там сидит. Идет пока мы. А мы домой пойдем. А мы домой пойдем. Подожди, а мы на этих кругах посидим. Давай, мы на это. Включи звук на телефоне, если что, на всякий случай. Все, пока попробуй позвонить мне. Красивый на самом деле. А? Красивый на самом деле. Да, там еще выше. Держу твою руку, как будто искусство. Рисую свои картины в огне. Со мной эти чувства, они так искусно сжигают внизу, проясняется свет. Меня достали твои ответы, они уже мне не нужны. Закрой глаза. Ну, пора забить. Мафиози. Ты дебил. Дай-ка подержи. Да, я вырву. Дай попью. Дай попью. Ну, пожалуйста. Стой, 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 стой. Стой, снимай. Ты сбоку снимай. Эй, о, что ли? Ой, Дима, ты меня чуть не убил. Снимаю. Ой, всем спасибо за просмотр и ставьте лайки за это классное видео. Мы просто решили выйти на улицу и получилось довольно-таки весело. Полчаса телефон искали, мать его. Только счастье. Дима. Да, Дима. 4 раза просолый Дима.
Тело чистили мы. Игорёвка, Дима и я. Блин, серьезно, быстро как-то течет вообще. Бесплатная сапогомойка. Приходите. Совсем бесплатно. О, один остался. Снимаешь? Но. Во! Видишь, рука. Но. Смотри, давай мозоль. Да зачем ее-то? Давай. Снимаешь? Держи, держи, еще держи. Давай еще положи. Давай ешь теперь. Дима, больше стало. Нет, просто... Просто... Их очень много. Они сюда настали. А Дима мочу пьет. Я этого сожрать хочу. Так съешь. Я боюсь его схватить даже. Да он не укусит. Это-то да. Блин. Знать? Чё, Нет. хуй? Как ты их ешь?